Вітаю вас, любі глядачі. Сьогодні ми, як завжди, гортатимемо сторінки сімейного телеграналу Світ родини. Не перемикайте, на вас чекає вже багато цікавого. Про те, як донечани відсвяткували міжнародний день захисту дітей, дізнайтесь у сюжеті «Літнє свято. А також на вас чекає щоденник вагітності. Досвідчений лікар-акушер-гінеколог Валерія Деревенко розповість про всі зміни організму жінки на п'ятому тижні вагітності та надасть поради вам любі майбутні матусі. Залишайтеся з нами на вас чекає ще багато цікавого. Минулого тижня ми говорили з вами про зміни жіночого організму, що відбуваються на четвертому тижні вагітності. Сьогодні ж тема нашого щоденника п'ятий тиждень незабутнього дива. Лікарями встановлено, що на 22-й день від зачаття відбувається грандіозна подія. Сердечко робить свої перше скорочення. Так само з цього моменту формується ученятка. А зараз про всі відчуття та перетворення на п'ятому тижні нам сьогодні буде розповідати досвідчений лікар акушер-гінеколог Валерія Деревенко. Вітаю. Вітаю вас, пані Валерія. Добрий день, Крістина. Розкажіть нам, будь ласка, що відбувається з жіночим організмом на п'ятому тижні вагітності? Ось які зміни є. Пятая неделька беременности, как и все недельки беременности, очень интересна событиями. Если мы говорили о том, что на четвертой неделе беременности наш эмбриончик состоял из двух слоев, то теперь мы можем рассмотреть три слоя. Давайте поподробнее поговорим так, об этом. Так, это очень Да, цикало. первый слой это эктодерма, из которой в последующем будут формироваться кожа, зубная эмаль, волосы и нервная система. Эндодерма превратится в конечности и пищеварительную систему. И третий слой – это мезодерма, из которой будет формироваться скелет, мышцы, репродуктивная, выделительная система и кровеносная система. Еще очень интересно, что происходит. На задней части эмбриона формируется желобок, который в процессе скручивания будет формироваться в нервную трубку и формируется спинной мозг и нервная система. Это то, за что отвечает вот нервная трубка, важное образование. Очень много об этом говорили, мы призывали всех будущих родителей а, пить фолиевую кислоту, принимать так. или употреблять много клубники, листья салата, которые содержат много фолиевой кислоты, дабы провести преж... профилактику пороков развития нервной трубки. Вот наконец на пятой недельке у нас формируется нервная трубка которая, вот мы уже говорили, будет это спинной мозг, нервная система. Очень важное образование в человеческом организме. Вот такие изменения отбываются с детиной на пятом, на пятом тижне, с майбутней дитини. А вот женщины скажут, что на пятом неделе посилюется токсикоз. Давайте более детальнее поговорим про этом. Почему он вообще возникает? Да, несмотря на то, что беременность – самое счастливое состояние, да, период в жизни женщины, но есть такие осложнения беременности, и к ним относятся токсикоз. Первые три месяца беременности, то есть первые 12 недель беременности, если возникают вот подобные осложнения беременности, они называются токсикозом. Проявляются они чаще всего: это рвота, диспепсические явления, понос, тошнота, нарушение обоняния может быть. Почему они возникают? Этиологических причин очень много, и многие годы исследований так и не пришли к единому мнению. То есть наука установлена, что это поле этиологическое вот вот состояние, то есть множество причин возникновения. Ну, некоторые мы, конечно, самые распространенные. Я думаю, сейчас поясним нашим телезрительницам, да, чтобы они тоже понимали, в чем суть вопроса. Значит, первая из причин может быть психогенного характера чаще всего. Из-за того, что организм женщины, то ли беременность наступила внезапно, не ожидали ее, то ли может быть большой страх перед беременностью, родами, возникают у женщин вот такие вот психоэмоциональные перегрузки, которые могут, в принципе, вылиться вот в такое вот нарушение состояния, тошноты, рвоты, поносы, нарушение обоняния. Вот таким образом. И стоит мамочку, сразу хотелось бы, да, поправочку, как от этого избавиться. В школы будущих мам, в коллективы, где вам объяснят, где вы встретите своих единомышленников, таких же мамочек. То есть разгрузить эмоционально женщину. И, конечно, огромная поддержка семьи играет важную роль. Успокоить мамочку, дать ей чувство комфорта, защиты, уверенности в себе. И тогда эти симптомы пройдут. Перший, так, да, так? да. <связок> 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 есть еще причины, связанные с так называемой сенсибилизацией материнского организма на антигены эмбриона. <связок> То, То есть, да, гисто несовместимость, когда ткани будущего ребенка и организм матери воспринимают друг друга как чужеродный белок и начинается вот такая вот борьба это тоже может вызвать явление токсикоза. Но с этим уже должны разбираться медики. Здесь будет определенная терапия, выяснение, действительно ли это является причиной. Есть тесты, анализы, все это можно определить. Еще реакция мамы на токсическое воздействие продуктов обмена веществ. Тоже может быть вот такая реакция у мамы в организме. Может быть еще причина когда нарушается работа, слаженная работа центральной нервной системы и работы внутренних органов. Это более, наибольшая, частая, наиболее частая причина возникновения токсикозов. То есть здесь нарушаются, преобладают реактивные вот такие возбуждающие процессы в подкорковых структурах. А мы знаем, что именно в подкорковые структуры, к подкорковым структурам и относятся дыхательный центр, рвотный центр, Центр слюноотделения, обонятельный центр, вот возбуждение вот этих центров и приводит к явлениям токсикоза. Mm. То есть токсикоз – это какая-то такая реакция, вызванная дисбалансом, так? Да, это осложнение беременности, токсикоз. А деякі некоторых ось, вон, у них немає токсикоза. А почему? Это счастливые мамочки. Ага. да, Мы... не, всегда, не всегда беременность обязательно должна, беременность должен сопровождать токсикоз. Абсолютно нет. Это еще раз повторяю, осложнение беременности, с которыми надо разбираться. Вот. А и чему? сейчас вы знаете вот измените перевью в современном мире почему-то токсикозов стало встречаться меньше. Я думаю, что все-таки вот первая причина это психогенная. Потому что это все готовится. Они уже, готовятся. Так? Общество очень по-другому положительно воспринимает беременность. Беременностью сейчас гордятся. Ее не прячут. Мамочки это сейчас гордость общества нашего. Поэтому женщины чувствуют себя более уверенно, и токсикозов меньше. А что может токсикоз выкликать або развить какую-то хворобу, вплынуть как-то, может как-то поскоржиться стан? Да, может быть такое. Если говорить о втором и третьем триместре, если эти симптомы сохраняются, то здесь уже надо говорить о гистозах. Гистозы вот второй и третьей половины беременности. Может, могут развиться в нефропатию и может возникнуть два таких состояния, как преэклампсия и эклампсия. Гистоза это тяжелое состояние, это генерализованный спазм сосудов, это гиповолемия может быть, это нарушение водно-солевого обмена, нарушение микроциркуляции. То есть это тяжелые состояния. Тут То, -то треба радоваться завжды с лекарем, Обязательно так? при возникновении определенных симптомов. Доктора на, на, более поздних сроках беременности мы будем с вами, я надеюсь, говорить, что такие анализы, как общий анализ мочи, давление артериальное, измерение регулярного артериального давления и такой симптом, как отеки. Вот это будет триада так называемых симптомов, которые нам помогают определить, есть ли преэклампсия, которая может развиться в последующем в эклампсии. А что может токсикоза вплыть на плит? Естественно. Так если нарушаются так. Да, обменные процессы состояния мамочки. Вот, естественно, это... да. Отеки, это отек и плаценты, может быть. То есть не будем мамочек пугать. У них сейчас счастливая пятая неделька беременности. И еще это, это все так далеко, но мы будем объяснять по ходу развития беременности. Мы очень надеемся, что наших телезрительниц это не коснется. Пусть это просто останется как... В плані ірудійці моїх немножечко, так? Да? Пані Валерія, ну з токсикозом ми вже розібралися, більш-менш. Uh -huh. так? А ось наших глядачів е, непокоїть те, що е, ось якісь гормональні збої організму, що були вже до вагітності в них, так? наприклад, ось надлишок волосся на тілі, е, широкі плечі, вузькі стегна або ожиріння можуть якось вплинути негативно на плід. Е, от скажіть, чи правда це? Да, действительно, это нарушение гормонального фона. То, о чем вы сейчас говорили, это развитие по мужскому типу женского организма. Бывают такие загадки природы. Поэтому здесь, если в таком в женском организме настала беременность, это очень хорошо, значит, не так велики эти сбои. Вообще вот развитие по мужскому типу здесь надо исследовать гормоны: андрогены, тестостерон. Почему так произошло? Вот. Но это все корректируется в современной медицине, все это сейчас корректируется, и такие мамочки тоже э, вынашивают благополучно деток. Все это сейчас возможно. Наши женки даже стежат своей фигурой, но вот, ну, бывают такие угу. выпадки ожирения. Расскажите, как ожирение может влиять на вагинность? Да, ожирение – это такой процесс в женском организме, который требует изучения при э, излишнем Ожирение, то есть при тяжелой степени ожирения беременность может и не наступить. И тогда выясняется причина ожирения. То ли это нарушение пищевых привычек, то ли может быть это уже осложнение как сахарного диабета. И тогда это можно все лечить, устранять и готовиться к беременности. Либо, если это просто нарушение пищевых привычек, рекомендуем женщине заняться собой, похудеть, и тогда беременность настанет. Если все-таки беременность в организме наступила, но есть определенная степень ожирения, конечно, риск есть. Потому что организм мамочки работает в двойном-тройном режиме с нагрузкой. Существует такое понятие, как ожирение внутренних органов. Нагрузка на сосуды, кости, суставы, конечно, очень колоссальная. То есть гормональные сбои, они все-таки погано впливают на плит, на матусю, да, на все. Да, так? естественно. Если это отступление от общепринятых правил, Естественно, это могут быть. Но коррекции сейчас поддаются практически все, гормональные сбои. Поэтому мамочки пусть не падают духом. Всегда на помощь придут медработники, которые помогут выяснить причину ожирения, устранить ее и выносить помочь, выносить долгожданную беременность, родить здоровых деток. Пане Валерия, до нашей редакции на лист. Вид Наталья с Донецкого. она пыша. Сделала УЗИ, поставили срок 5 недель беременности. Э, никаких отклонений нет, все в норме, но машет светло-коричневым выделением. На кресле смотрели, тоже нет никаких отклонений. Доктор не понял причины, что мне делать и какая может быть причина этих выделений. Ой, Валерий Ильич, мы чекаем на ваш комментарий. еще кое-что с девчонкой. Наша телезрительница Наталья. Наталья, так. Да. Пусть не беспокоится, если это однократные, мажущиеся вот такие вот светло-коричневые выделения, ничего страшного. Мы уже говорили в наших предыдущих передачах и с удовольствием повторим еще раз, чтобы успокоить наших мамочек, о том, что в первом триместре иногда могут быть в день предполагаемых месячных кровомазания, вот такие вот легкие, как описывает Наталья. То есть если посчитать, вот 5 недель беременности, да, истинных, скорее всего, там три недельки беременности, потому что всегда считаем срок от первого дня последних месячных, и как бы женщине добавляем уже авансом две недельки. Поэтому если мы отсчитаем, то это как раз получается день предполагаемых месячных. Вот и случилось такое кровомазание. Если оно не сопровождается сильными болями внизу живота, не ноет поясничка, эти выделения не продолжаются, или они только вот однократные в течение одного дня, ничего страшного. Рекомендуем эти дни отметить в календарике, вот день предполагаемых месячных. Этот день провести спокойно, исключить физическую и половую активность, провести его дома. Больше отдыхать, находиться в постели, и все будет в порядке с беременностью. Пани Валерия, час нашей рубрики уже бегает к концу, но я пропоную вам на сам кінець, так дать несколько порад нашим уважаемым будущим матусям. Что делать им, прежде все на пятом Начал вагидности? На что обращать внимание? Обращать внимание на свое питание, на свое настроение, вот, побольше положительных эмоций радуйтесь жизни, радуйтесь своей беременности, берегите себя, дышите свежим воздухом, гуляйте. Дякую вам, Берма, дякую. Я гадаю, что наши глядачи нашли все ответы на свои вопросы. Дякую вам. Очень рада, если оказалось оказалась полезна нашим телезрительницам. Спасибо, Кристина. Всі процеси зформування вашого майбутнього малюка відбуваються зі швидкістю світла. За ними просто неможливо встежити. у вашому організмі. Триває гормональна перебудова, що веде до раннього токсикозу. Це нормально любі майбутні матусі. Головне відвідуйте свого лікаря-гінеколога та звичайно дивіться нашу рубрику. Я вам нагадую, шановні глядачі, що свої питання ви можете надсилати на електронну адресу paskristina.ua.gmail.com і ми разом з досвідченим лікарем-акошер-гінекологом Валерією Деревенко обов'язково знайдемо відповіді на них. А ми переходимо до наступного сюжету нашого сімейного тележурналу Світ родини перший день літа завжди свято. Але не тільки тому, що настав час для відпочинку, а й тому, що вже багато років поспіль весь світ 1 червня відзначає день захисту дітей. У Донецьку пройшло безліч найрізноманітніших розважальних заходів різної тематики, на одному з яких побувала і наша знімальна група. Літній сезон проголошено відкритим. Пригріває яскраве сонечко, нагріваються водойми, термометри показують більше 20 градусів тепла. Все готується до відпочинку від трудових насичених буднів. 1 червня вже багато років поспіль відзначають день захисту дітей. Це найбільше міжнародне свято з усіх існуючих. Мешканці міста Донецька відсвяткували його з усім розмахом цього року. У парку імені Щербакова за підтримки управління у справах сім'ї, молоді та міжнародних зв'язків Донецької міської ради, Донецьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді відбулося грандіозне святкування цієї події. Організатори ставили собі за мету розповісти мешканцям Донецька про проблеми дітей, які опинилися у тяжких життєвих умовах. Донецький міський центр соціальних служб приїхав сьогодні. парк Чербакова для того, чтобы провести э, форум с целью популяризации семейных форм воспитания, с целью рассказать всем жителям и гостям города о семейных формах воспитания. Мы э, хотим поднять вопрос, почему на сегодняшний момент э, у нас так мало открытых приемных семей и детских домов семейного типа. Знают ли жители города, кому нужно обращаться, знают ли жители города, какие существуют. Організації, які можуть допомогти, підтримати при рішенні при прийнятті даного питання. Форум проходив раніше. Ні, в місті Донецькій такого форму раніше не було. Працівники соціальних служб з різних районів Донецька після проведення анкетування зробили висновок, що багато сімей не проти взяти до себе покинуту дитину. Сегодня вы лично спрашивали людей, проводили анкетирование по поводу форм воспитания и всего остального, что связано с этим праздником. Расскажите, все-таки, насколько эффективно вот это вот все было, какие результаты. Жители города Донецка отвечали на вопросы вот такой вот небольшой анкеты. Здесь целью анкетирования было в первую очередь выяснить, как относятся жители города Донецка к приемным семьям. Вообще знают ли они о такой форме воспитания? Готовы ли они тоже поучаствовать в этом? И э, люди охотно отвечали на эти вопросы, причем то, что радует. Большинство людей отвечали, что у нас первый вопрос анкеты. Хотели ли вы взять на свою семью воспитание ребенка сироту? Люди отвечают утвердительно. Сколько опросили лично вы людей? О, около 15 из 15. Сколько готовы взять в свою семью ребенка? О, около 10. Анкетування тривало, а на головній сцені парку лунали виступи дитячих колективів. Защити дітей ну це праздник для дітей і для батьків прийомних. Я хочу, щоб діти завжди уливалися і и никогда не грустели. Я хочу всем детям пожелать, чтобы у них всех была семья. День защиты детей. Я понимаю, это так, чтобы надо защищать детей, чтобы они были здоровыми, чтобы они не терялись, чтобы у них были мамы, папы, дяди, тети, и бабушки с дедушками, чтобы они были счастливы, они были здоровыми чтобы у них все время были хорошее настроение и хорошие зубы. Ты счастлива? Да. Для участников свята социальными службами в Донецка были влаштованы разноманитные конкурсы. А вот и один из них на «Найкращий малюнок. Что ты рисуешь? Я рисую де... праздник детства. Серед гостей заходу також були присутні прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу. Вони із задоволенням брали участь у конкурсах та дивилися святковий концерт. Ким сьогодні прийшли. Прийшла з внуком і з сином, і з дочерюю, і ще й з сином. Мені кажеться, що День до дітей це праздник в вашої сім'ї. Как вы празднуете каждый год День защиты детей? Может, есть какая-то такая? защиты детей праздновали сегодня очень хорошо. Были в Шевченко, смотрели мультики, были в дельфинарии и сейчас пришли на этот праздник. День защиты детей – это праздник очень большой. Это, ну, это все для детей. Празднуют, а все дети знают, же, что это День защиты детей. Мы и в школе выступаем, у нас вчера был концерт по поводу этого. Так что празднуем. Вы говорите, пополняется постоянно, то уже выпускается, да, детки там да, приходят. Те дети, которые выпустились на День защиты детей, все-таки звонят, поздравляют? Звонят, звонят, детки звонят, нас праздниками поздравляют, и мы звоним. На жаль, зіпсувалася погода, и такие долгоочекуваные мыльные пузыри усіма мешканцями города пришлось откладывать. Но никто не пішов. Свято тривало На сегодняшний день еще семь кандидатов выразили свое желание открыть на базе своей семьи приемную семью. Они уже прошли обучение, они прошли консультации. Я очень надеюсь, что у нас скоро не останется ни одного ребенка в интернатном заведении. Каждый ребенок встретит своего родителя, встретит свою маму и папу. Не каждая семья может принять ребенка, правильно? Я понимаю, какие критерии должны быть, чтобы люди знали, чтобы установить малыша. Какие критерии? Ну, прежде всего, есть определенный перечень документов, которые нужно подготовить. Это отсутствие судимости, это обязательно наличие собственной жилой площади, это ну, обязательно родители должны быть здоровы, здоровы психически, психологически, у них не должно быть никаких форм зависимостей. Ну и, как я уже сказала, большое желание взять ребенка в семью. День захисту детей цього року пройшов, але головне не забувати про детей, що потрапили у життєві. Умови. Їм як нікому потрібна наша підтримка не на один день, а постійно. Відкриємо наші серця маленьким покинутим вогникам. Ранкова зарядка це звичайні вправи, що спрямовані на розвиток моторики, зміцнення вестибулярного апарату. тощо. що бути здоровим не так вже й важко. Регулярна ранкова зарядка перший і головний крок до щасливого майбутнього. А якщо вона ще й казкова, це до того ж, я впевнена заряд гарних емоцій на весь день. Основні рухи та техніки, шановні батьки, що ви зараз побачите у наступній рубриці, виконати разом зі своєю дитиною. Якщо такі заняття стануть регулярними, гарантую, вся родина помітить результат. Сьогодні разом з нами ви пайде по страніцям любимих сказок. Ми побуваємо. в гостях у Незнайки и его друзей. Жил в этом сказочном городе один мальчик, который не ходил в школу, книжек не читал. И когда у него что-нибудь спрашивали, на все вопросы он отвечал «Я не знаю! Я не знаю! Я не знаю! Я не знаю!» А еще там жил коротышка, который ходил в школу, читал книжки и много знал. И на все вопросы отвечал «А я знаю!» «Я все знаю!» «А я знаю!» Я все знаю. И звали этого коротышку Знайка. И было у Знайки много друзей. И одним из них был художник Тюбик, который умел рисовать и правой ручкой. Три, четыре. И левой ручкой. Три, четыре. И одновременно двумя. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И у него получались великолепные картины. А лечил всех жителей этого маленького города – доктор Пилюлькин. У него была большая деревянная трубка, которую он прикладывал к уху и делал вот так. Слушал больного раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. А еще у Знайки были друзья, которые мастерили все механизмы в этом городе. И звали их Винтик и Шпунтик. И они вот так вот забивали гвозди. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И закручивали гайки вот так. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И еще раз повторим с левой ручки и ножки. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И влево закручиваем гайки. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И был у них еще один друг, поэт Гусля, который писал великолепные стихи. И делал это так. Перелистывал один листочек книжечки, записывал. Другой листочек книжечки записываем. Еще раз. Два, три, четыре. И вечерами на лужайке зачитывал свои произведения друзьям. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И соединим два движения. Перелистывает книжечку. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И читает стихи. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И давайте вместе с нами соединим все в танцевальную композицию. Что не знай Знайка. Не Еще не знай -то Знайка. И, и художник. Девушки, мальчики, Другая ручка. И Две а вместе.

читай стихи. И еще. И Еще читай стихи. И закончим наше занятие, как всегда, вдыхательной гимнастикой. Носом вдыхаем глубоко и потом выпускаем воздух. Ха! Еще носом. Ха! Еще носом. Ха! Пока, до новых встреч. Ось і перегорнути останню сторінку сімейного тележурналу Світ родини. Сподіваюсь, що сюжети та рубрики нашої програми були вам корисними та цікавими, любі глядачі. А свої пропозиції щодо змісту програми ви можете насилати на електронну адресу, яку зараз бачите на своїх телеекранах. З вами була я, Христина Пасічник. На все добре, нехай щастить.